Муравей, тот бы сожрал быстрее. Ты теряешь навык видения. Подумай, почему я сижу за этим столом, а ты носишься по подворотням с напарником на 20 лет моложе тебя? У Энтони подвешен язык, но он тупой. Меня заботит будущее, которое я разделю со своей девушкой. Будущее – это не то, о чем стоит думать. Какой приятный сюрприз. Мы без вас уже соскучились. Спасибо, мистер Эдмонтон. Хреново браться за дело, если остались вопросы. Меня окружают одни дебилы. Начнем веселье. Это плохая идея. Весьма заманчиво. Мы с тобой имеем право требовать должную компенсацию.